побросала укроп по цветам. Муж везде его спалывает. Но здесь вот не пролез он. И уже вот какой большой укроп. И здесь вот побросала. Тоже как это он его не спалол, не знаю. Уже едим его на салаты, этот укроп. Тут сидираты вовсю дуют. Здесь обрезали картошку. Дожди были сильные. Подсохнет. Может быть, завтра буду уже копать картошку. Морковка трескается после дождей. Тоже вот опять свет идет. Принялась моя земляника. Клубника принялась. Еще рядочек в редиске сунула. Виноград виднеется. Здесь, где доски лежат, не взошел дайкон, старые семена. Посеяла редиску. А вот та редиска уже едим. Уже такая хорошая. Уже можно есть. Тот он укропчик тоже уже большой. Кабаки везде. Уже некуда их девать. Вон везде торчат. Герань продолжает цвести. Здесь тоже немножко бархатцев. Разные здесь. Такие, такие. Это вот эхинацея. Это тоже эхинацея. За зарослями кота не видно. Чубайсик, ты меня не видишь, да? Не найдешь никак. Да. Никак не найдешь меня. Что, мой хороший? Что? Да. Качельки-то тебе оставить на ночь? Или дождь пойдет? Не знаешь? Ладно, оставлю. Да.